сезон 2022 года. Вот, погода сегодня просто пресквернейшая. Дует такой ужасный ветер. Потом днем был град, дождь. На улице +6. Сейчас время 5 вечера. Вроде как прояснилось. Но ветер просто ужаснейший. Вон какие волны. Приехали мы на локацию. Последний раз вот были первый раз в прошлом году, 30 или 31 октября. Он на том берегу, на дальнем. В этот раз чуть с другой стороны. Не знаю, глубина вроде есть. Не знаю, удастся сегодня что-нибудь поймать. Такая больше разведывательная рыбалка. Удочки сегодня по минимуму, только поплавочные. Дальше посмотрим. Может, чаек сносит ветром. Попробуем порыбачить. Ну вот удочки заброшены. Одна удочка. В принципе, глубина здесь хорошая. Волны. Погода наиотвратнейшая. Вторая удочка, вон она даже падает. Пришлось ее поправлять. Посмотрим, что из этого выйдет, пока не знаю. Блин, даже не клевал, смотрите, первый карась. А вот такой вот карасишка попался. Удочка, он то ли из-за ветра, то ли еще не знаю. Просто потащил, он сидел. Не сказать, что прям супер крупный, но и не маленький. На самый обычный хлеб попался. Ни червяки, ничего. Вот такой вот карасик. О, еще один. Так, ну, нет, ах ты зараза убежала. Так, иди сюда. Попадается, не сказать, что прям крупные, но не очень маленькие. Вот такие. Сейчас клюнул заметно, прям была поклевка такая явная. Остальные удочки что-то вот сегодня на хлеб ловятся. Да, друзья, вот, к сожалению, из-за этого пресквернейшего ветра я не вижу поклевки. Попался вот такой вот крупный карась. А вот он, пожалуй, рекордсмен. Вот, больше моей руки. В принципе, там поплавок начал погружаться, но вот из-за этих волн огромных, такие вот волны, поклевки очень сложно различить от простого сноса. Но даже несмотря на это, рыба попадается на этом пруду, так что это очень хорошо. Эх, сбежал засранец карась. Вон он. Упал прям вот сюда. Не повезло. Что ж, надо собираться, потому что на нас идет вот эта вот шайза, блин, непонятная, с дождем. И ветер сегодня просто ужаснейший. Несмотря на этот ветер, удалось поймать рыбу на этом озере, так что я считаю, что открытие было очень успешным. Ну, попробуем сюда приехать завтра, если будет хорошая погода. Эта удочка вон стоит. Сейчас буду ее сматывать. Так что вот такое вот открытие сезона. Ну, на этом все. Всем пока.